Здравствуйте. Как у вас дела? Отлично. Плохо. Хорошо. Как вас зовут? Меня зовут. Откуда вы? Я из Пакистана. Студент. Врач. Преподаватель. Помогите мне. Тихо. Правильно. Неправильно. Вопрос. Ответ. Подождите. С днем рождения. Конечно. Может быть. Потому что домашнее здание. Еда. Вода. Сок. Молоко. Яйцо. Курица. Мясо. Рыба. Овощи. Картошка. Помидор. Лук. Фрукты. Манго. Яблоко. Банан. Апельсин. Арбуз. Сладости. شوكولاد. سحر. печенье. Свет. Одежда. Размер. Обувь. Осторожно. До свидания.